Ну что, всем привет! Знаете, что у нас сегодня будет? Дивите, что. Это у нас такой набор запчастей. Круто. Круто. Сейчас посмотримся, что мы с него сделаем. Все новенькое, все упаковано, все распечатываем, собираем. В таком корпусе у нас сейчас будет красавчик компьютер. Пока пустышечка, ничего не мая Но Сейчас мы покажем. И у нас не надо ждать долго. У нас это все делается 2-3 дня. Такая доставка. Сама сборка мы делаем 2-3 часа. Все готово. Качественно, профессионально. Положить на стол. Распаковать эти все кишки. Приготовить до укладочки. Вот это охлаждение нам не надо, мы ее выбрасываем. У нас тут водяное охлаждение такого. Распечатаем. Открываем. Есть у нас такая водяночка. Наша красавица с радиатором на два филера. Прикрутимся все на корпусный крепеж с минимальным выпуском вниз, чтобы меньше упиралась водяные трубка в корпус. И прикручиваем готовый радиатор. Мы ставим в наш корпус. Зафиксировать на корпус не болты обратно. Ну и следующим шагом ставим наши такие кулера, которые светятся с ЛГБТ подсветочкой. Очень качественно сделаны, прорезинены. Прикольно. А так уже выглядая прикручено. Наступный блок делания. такой кулер мы тоже поставим с той стороны. Дуже красиво выхода. Сочетание черного с белым. Все кабеля выходов миллион. Ну в комплекте до блока питания идут такие черные болты. Ну куда же на белый корпус черный. Но мы подбираем. У нас есть комплект. И мы даже такие древненькие мы подопасуем. Но а так же, же лучше, чем с черными. Ну так, черный. Сробы. Красиво. Ну а эти штуки шкил мы сейчас раз-раз быстренько разложим. Фа-фа-фа, тух-тух. Чих-пирих и все готово пах-пах, подключили, -пах, ты рыбы. Ну а пока мы это все отставим и соберем сейчас материнку, видя прос, оперативку и протестируем на нашем проверочном мониторчике, чтобы все работало тут на столе. Материнка, это гигабайт. С готово. Две антенки на корпус земля, ну, красавица. Но ее. Ну и наши просто разом всем. И так оперативочка. 32 гигабайта. Який приятный хруст. Раз и два и занимаемся проциком. Открываем, распаковываем. Но в, в таких больших коробках продавать такие маленькие процы. Ну просто тупо сейчас слама. Поналожила коробку, сделала и, и распал. Ну, полбеса. А там проца, который раз-два и Райзен 7. Вау, какая красота. Главное положить так, чтобы обязательно выгнуть ноги. Так как любят многие. Г-скилл. Это скилл. И нам надо взять сейчас какую-то башку. Для проверки охлада. И также у нас есть блоки питания. Про наш проверочный сервис. Нерабочий. Кулера. Все у нас есть. Нашу башку для временного охлаждения поставим на таких термопрокладочках, чтобы каждый раз не мазать пасту и не вымазывать новый процик. Все, сейчас мы запустим, проверим, пошло, не пошло, инициализировался биос или нет. И все, и дальше собираем. Ну и наша ведяшечка, 36 яичка. красота. Ставим. Загоняем. Готова сборочка. На столе проверяем. Итак, сборка монтажом. Навесный монтаж готово. И мы пробуем включать. Найти блок питания включить. И тут, по всей видимости, до сих тут надо замкнуть контакты. Опа. Закрутилась, зажужжала завелась. Ждем изображения. Биос есть. Завелась. Первый старт успешный. Так что можно теперь делать сборочку. Дальше системничек. Собирать, аккуратно улаживать провода и работать. Биос. Enter есть короче, люблю смотреть кулера он ну, то есть красиво, классно смотрится а вот этот именно корпусный, который такие рагульный, в общем есть у меня такой самый, обалдеть будет все сочетаться то есть мы определяем внимание каждым мелочам в общем так компактно максимально с такими минимальными зазорами получается это все уложить. Вообще настолько компактно, что даже мышка пальчик не просуна. А вот тут тоже минимализация проводов. Все остальные еще осталось доукладывать. Сейчас будем ставить деночку и подключать. Багато кто в сервисах каже, что на такой процессор, то есть ну, не надо термопасту, мы ставим только лейерд Почему? Объясню. Потому что водянка можно и дуже редко чистить, и раз в два года она простоит два года, и она будет очень хорошо охлаждаться. Так что мы сюда вырезаем лаэрт. Ну, вот что так, якось получилось. Все осталось уложить проводочки, хомутиками подтянуть, и включаем. Сейчас что-то будет. Ну, так что? Включаем. Приходьте. то включим вам первый запуск кнопка включения и кнопка старт пах вот такие у нас вышел этот раз красавчик Сбираем, закрываем крышечку. Есть у нас такая с тонировочкой гарна крышечка. И в таком стане осталось поставить Windows готов. Если вам треба, звертайтесь, сделаем в короткие сроки. Ну вот такой красавчик у нас получился. Что вы скажете? Хотелось бы вам такого. Все, установка Windows и идет до своего владельца. Красота! И при максимальных нагрузках такий комбик у нас показывает FPS 260 260 температура 70 градусов 69 красавчик Ха, я тоже